Спорим, ты не знал, как быстро диагностировать износ стоек стабилизатора, а пока я рассказываю, вы подписываетесь. Зачастую автолюбителей начинает беспокоить стук подвески. Это могут быть как сайлентблоки рычагов, так и стойки стабилизатора. Чтобы не менять одно за другим, лучше сразу и быстро и правильно диагностировать истинную причину поломки. Сейчас я расскажу, как это сделать самому без вибростенда. Так вы сможете быстро заменить стойки, используя при этом жидкий ключ и медную смазку фирмы Керри. Чтобы быстро определить причину поломки, просто потряси автомобиль, а товарища попроси рукой проверить, откуда идет звук. Больше идей у нас в профиле.